Здравствуйте. Хочу показать, как выходит из строя муфта VVT Volvo XC90 2007 года. Здесь стоят две муфты распределительных валов впускного и выпускного. Вот. Муфта впускного коллектора. Вот она хорошая. Осевого смещения она не имеет. Вот. Она имеет небольшой такой вот крутящий момент. Вот. Но это так должно быть. Это для изменения вращения распределительных валов. Вот. Изменяет крутящий момент газораспределительного механизма. Вот. Муфта выпускного распредвала вот. Имеет осевое смещение. Вот. Она уже пришла в негодность. Требуется замена. При дальнейшем ее использовании выход ее будет такой, что она выйдет из сальника распределительного вала и будет вытекать масло. Поэтому нужен обязательно ремонт. Всем спасибо. До свидания.